мой любимый Максим. Поздравляем тебя с днем рождения и желаем сегодня успеха, веселья. 5 – это всегда отлично, и 5 – высший балл. Ну а если 2 пятерки, это юбилей настал. Сегодня такой замечательный день. Пусть будет согрет он любовью родных и друзей. И в душе твоей пусть оставит добрый след этот долгожданный юбилей. Мы неизбежно в юбилей и рады, и грустны бываем. И ни о чем не сожалея, былые годы вспоминаем. А годы твои шли среди удач, невзгод, потерь, больших побед и достижений. С достоинством, по совести и честно тобою прожиты года. Все эти года жизнь складывалась из разочарований и сладостных мгновений. И музыка с тобою рядом с детства шла всегда. А для меня ты остаешься солнцем и опорой, любимым, дорогим и лучшим из мужчин. Извините. Пожалуйста. Заботливый, внимательный, на помощь такой скорой, красивый, умный, золотой мой сын. Ты не скупишься дарить радость людям, всегда находишь верный дух и нужные слова. За все к тебе мы человека славить будем. Я счастлива, что ты мой сын, и думаю, что счастлива не я одна. В тебе есть человеческий талант от Бога. Так все считают, и я так говорю. И все достоинства мужчин тебе дала природа. А за заботу, верность и любовь к семье я так тебя люблю. Сколько должен ты лет, я не буду считать. Но хотелось бы мне в этот день пожелать не стареть, не болеть, никогда не скучать. И еще много лет и рождения встречать. Красноречием своим людей умеешь убеждать, стараешься найти со всеми понимание и оптимизмом заражать. И пожелаем мы, чтобы этот день принес с собой много незабываемых и ярких впечатлений, и теплых слов, согретых добротой, и дружеских, приятных откровений. И пусть всегда успех, веселье, радость планам твоим сопутствуют большим. И пусть всегда с тобой будут рядом все те, кто тебе дорог и любим. Желаем здоровья на долгие годы. Пусть мимо пройдут все печали, невзгоды. Пусть радостью и счастьем искрятся глаза, и только от смеха сверкает слеза. Налево, 5 направо, позади полжизни, впереди полжизни. Лес, грибы, рыбалка, дача, дочь и внуки, зять в придачу, прости, Митя, а еще жена и мама, и сестра за океаном, музыка, стихи и проза, банк, финансовые вопросы, путешествия, концерты, сделки, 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 а компьютер, а гараж, время, где ты, нет? Хоть плачь, но мы плакать не будем, и время найдем. Мы найдем время, чтобы его хватило тебе на все, на работу и отдых, на музыку и внуков, на семью и друзей, на деловые и неделовые поездки, словом, на все то, что составляет истинный смысл своей жизни. Мы тебе желаем свежих перемен, счастливой жизни пожелать хотим,
попутного ветра. Твоим желаниям, мечтам и целям всегда самим собою быть, душою оставаться молодым. Тебя мы очень-очень любим. Тебя мы очень-очень верим. Еще желаем силы духа и крепкого здоровья в теле, и жить с надеждою в любви и вере. А сейчас из Америки прозвучат слова сестры Максима, родной, и его из Англии племянницы Терезы. Видео письмо, пожалуйста.